Супер дом, супер дети и супер гости. Силач Василий Веростюк и красавица Лика Роман супер-шоу подарков от компании Новобудова приехали в Великополовецкую специализированную школу-интернат. Четыре супер ноутбука, целый ящик краски, чтобы родные стены стали ярче, и море карандашей, фломастеров и других вещей для детских фантазий. фильмы, песни, танцы, соревнования по армрестлингу, поедание вареников на скорость. Все настоящее супершоу, равнодушных нет. Сегодня не, Робика показывали, мне понравилось все. И я, я был рад, что подарки дают. Мне понравилось больше Сильвий Растюк. Мне Растюк понравился, что он сильный. Мне понравилось, даже много людей, они очень добрые, искренние, щери, и я рада, что они до нас приехали. Я хотела на Лику похожа и хотела будет якую-то моделью. Взрослые тоже выложились по максимуму, ведь супер детям нужны не только подарки, но и это, пожалуй, в первую очередь, внимание, поэтому без душевных разговоров не обошлось. Стронгмен Василий Веростюк говорил о силе духа и характера, а красавица Лика о чистоте души. Хочется сказать, что есть люди и вот команда, которая приехала сегодня организовывает, и многие другие, которые все равно рядом с ними, и я бы хотела вернуться сюда, и особенно с девчонками постарше, с ребятами, пообщаться насчет э, нравственной чистоты, насчет каких-то таких более глубже тем, потому что сегодня много малышей было, вот, невозможно было так толком пообщаться, но я очень люблю именно вот такое поглубжее общение от сердца к сердцу, Щоб можна було дійсно допомогти. В чому-то фізично допомогти, в чому-то більше советом якимсь. Це діти, які потребують допомоги, які потребують уваги, тому що уваги у них катастрофічно не вистачає. У дітей, яких немає батьків, вони навчились виживати. Це означає, що у них сильний характер. І тому серед таких дітей якраз можуть бути і чемпіони, і вчені. Представители новобудовы уже не впервые приезжают в Великополовецкий интернат. Эти люди, которые научились строить хорошие дома, сегодня учатся строить здоровое общество и дарить тепло и заботу тем, кому этого не хватает. Основна задача нашої компанії дарувати людям тепло і затишок, ну не тільки в плані нерухомості, в плані квартир, але й проводити таку соціальну роботу ну, для діток, дійсно для тих людей, які цього потребують. Сьогодні ми вирішили запросити клуб суперкниги. Ну, це команда, яка навчає. Певним духовним моральним цінностям, ну саме для таких діток я думаю, ну на самому етапі свого становлення, в такому віці для них це дуже потрібно. Ну тому одним із пріоритетів нашого ну, рекламного відділу компанії є саме соціальна допомога, соціальна робота в таких напрямках, як школи-інтернат, там дитячі будинки, ну різні і спортивні проекти, де основною цілею є пропагування. Якихось таких конкретних християнських цінностей, моралі, духовності, ну і ми цим займаємося. Наші діти дуже люблять гостей, дуже люблять такі свята, адже вони багато пізнають, багато нового, того, чого їм було в дитинстві, недоступне. Такі заходи повинні проводитись зараз в даний час якнайчастіше. Це і спілкування, і побачити щось позитивне, щось хороше, добре. Такая любляче, что необходимо нашим деткам, которые у своих семей именно всего-вс всього не могут видеть и чувствовать. Праздник заканчивался, но ощущение чего-то очень хорошего переполнило всех. Расставаться не хотелось, утешало только то, что в Новобудове пообещали, супер шоу подарков будет продолжаться, а значит, совсем скоро наши супергости и супердети увидятся снова.